В этот день, как мы говорим, жатвы или другому по другому день благодарения, я хотел бы вместе с вами сказать слава Господу. Я тоже всех поздравляю. Вы знаете, я уже как-то даже говорил о том, что, да, мы вот смотрим на дни, которые церковь, и даже не церковь, а написано это Слово Божье, это Бог установил, День, когда мы что-то смотрим, взвешиваем. Вот иногда у нас есть Новый год, и мы тоже как-то оцениваем какие-то моменты. Но Новый год больше нам приносит что-то новое, то есть еще возможности. То есть ты перешел в новое что-то. Это, а уже жатва это конечное, конечное определение. И здесь больше взвешивается, что на самом деле в твоем сердце какой плод настоящий есть у тебя, что ты принес. Имеешь ли ты это близкое переживание с Господом или нет у тебя? Есть ли у тебя на самом деле эти добрые желания, добрые действия Божьи? Или у тебя их нет за определенный период времени? Это конкретно есть, что у тебя, что от тебя можно взять или от меня? И вот я сегодня хотел бы, чтобы этот праздник, конечно же, он прежде всего дал нам возможность благодарить. Вы знаете, сегодня такое время, что иногда мы недовольны, много чем недовольны. Но даже когда ты, вот я так сейчас сидел, смотрел, вспоминал, просто как в одну страну приехал, и, вы знаете, к людям они принимали, а у них особо даже и нечего принимать. Вы знаете, а мы иногда ропщим, что у нас что-то не так. А на самом деле Бог дал нам все потребное для жизни и благочестия. И апостол Павел в трудные моменты он умел благодарить. И этот сегодня день нам напоминает, чтобы мы благодарили, научились ценить и смотреть то, что есть. Вы знаете, когда что-то потеряем, знаете, то недовольность сразу в начале вроде бы в состоянии. Но Бога надо тоже что-то показывать. Это может и надо другой путь для тебя предназначен. Поэтому пусть сегодня Бог благословит, чтобы у нас сердце стало благодарным за все, за каждую судьбу. И когда говорится вообще о том посеянном, то это не просто. Чтобы плод твоей жизни был, нужно приложить много усердия, усилия нужно приложить сегодня знаете все как бы знаете в достатке у нас у нас на полках магазина все есть и даже у нас в домах все вроде бы есть ты можешь взять но все что тебе ну хочется может, такое не сильно уже большое, шикарное, но все-таки, можешь, смотря, сколько вот братья и сестры принесли, ну, воздаешь Богу славу, что все, все есть, правда ведь. По материальному мы, вы знаете, сегодня не хуже, знаете, как-то э, с Россией мне там говорят, когда здесь побывали, они говорят, слушай, мы как в Америке побывали, вы знаете, и смотря на наши дома, наш, я как-то сейчас становились, мы там стали э, с братьями. Э, машину поставили там дальше. И я так смотрю, раньше, я вспоминаю вопрос, парковки даже не был у нас в Кефсимане. У нас даже не был. Сегодня уже это вопросы. Это вопросы. И у нас есть за что благодарить и славить Господа. У нас есть и Божьи люди, они по-другому жили, но не благодарили. И сегодня это наше должно быть сердце благодарное. И брат и сестра, и если ты сегодня в этом состоянии не можешь поблагодарить, если у тебя сердце закрытое, значит, что-то не так. Значит, есть что нужно исправлять, есть что нужно делать. И мы сегодня, это первое, конечно же, что мы будем делать, это благодарить, это смотреть свое сердце, оно ли черствует к тем действиям Божьим. Разве не видим эту благодать, которую Бог неоднократно нам посылает, неоднократно нам дает, посылает нашей жизни? Вы знаете, Иногда вот так смотришь на людей, иногда смотришь на человека, вот он такой неплохой, а когда уже умер, хороший оказался. Смотришь, человек сразу же вспоминает, плачет, то жена все время там, особенно в этом мире, пилит, пилит, знаете, как говорят. А потом смотришь, уже плачет, рыдает, говорит, а на кого что ты оставил? Понимаешь, что что-то не так, есть вещи, которые можно научить. Благодарно я вспоминаю, как однажды, это уже пример, такой может, я уже и приводил его, когда к одному пас пастору жена пришла и, и уже благодарила Бога. Слава Богу, от меня дьявол ушел. Она говорит, как ушел? Что за дьявол? Она говорит, ну муж мой уже, пьяница этот ушел. Она говорит, с а с чего ты взял, что это дьявол? Ну как же, всю жизнь испортил. В церковь не... столько проблем. Она говорит, подожди, не бунтуй, доверься Богу, научись научись смотреть что-то доброе. Может, Бог дал тебе, чтобы ты повлияла по-другому на него. И он, знаете, начал, она начала, говорит, иди, приди домой, и если он еще не ушел, то поблагодари Господа за него. Начни благодарить. И он, она пришла, смотрит, он не ушел, в коридоре лежит с чемоданами, пьяный, за этот коридор уже не мог выйти. Говорит, она говорит, на него села, посмотрела так, думает, что ж тебе в доброго такого, что тебе вообще благодарить можно. Посмотрела, и здесь, говорит, увидела такие кудряшки. И вспомнил, что когда она, она замуж выходила, у него была большая такая красивая прическа, я очень понравилась, кудрявая, говорит, мне в нем оба очень понравилось. И я, говорит, начала просто благодарить за эти кудряшки. Сказал, Боже, слава тебе за эти кудряшки. Начала дальше благодарить, дальше. Знаете, сердце растаяло, она не убрала его. Прошло время, этот муж покаялся и стал верующим человеком. За что? Слава и благодарение. Вы знаете, я благодарен Богу, что у Бога есть свои цели. Я благодарен Богу, что Он оставил свое Писание – по-человечески можно решать. Вот сегодня очень сильно было прочитано стихи из Писания про сеяние. Там написано «враг человек». Вы знаете, что за человек в нашей жизни так сильно нам мешает? Бог сеет Божье. Он сеет в нашей жизни трудности, может переживания, чтобы у нас Божье проразосло чтобы у нас молитва на него, надежда, упование на него было, чтобы сегодня человек был сто процентов зависимо от Духа Святого. Вы знаете, сегодня так на это, но Бог хочет от этого, от нас, чтобы мы сегодня не на свои силы, не на какие-то человеческие методы, чтобы мы уповали на живого Бога, чтобы в нашей церкви сегодня совершалась работа Божия. Утром читал, на эти Писание, там такое место написано. Что Христос говорит, если бы они не видели дела мои, которые я творю, какие дела? Дела, которые сверхъестественные, говорит, никто до этого меня не делал. Вы знаете, церковь сегодня уже, у нас плоды, да, у нас все вроде бы есть, но самого настоящего, где то Божье, где Божье вступательство, где Божье действие, где Божьи ответы в жизни. Как мы будем бороться с этим? И вот это сегодня опасность. Мы стали как другие. И вот этот враг человек, это начали поступать по-человечески. Как и все люди этого мира, знаете, надежда на свое человеческое, а где-то Божье. Чтобы люди сказали, это Бог сделал, аллилуйя. Чтобы это Бог. Сегодня уже брат молился и говорил, что в нашей стране управляет всем Бог, за что слава и благодарение. Вы знаете, есть тот, которому все подвластно. И мы должны ему полностью довериться. Мы должны полностью положиться, приложить максимум усилия, чтобы быть вблизи с Богом. И чтобы враг человек, это человеческое, не могло проникнуть в наше сердце. А он силен сделать свою работу. Он силен сделать то невозможное. Вы знаете, Его методы даже нам непонятны. Вы знаете, по-человечески смотришь, что Христос, как Он сеял. Вы знаете, чтобы сеять, как вчера тоже такая мысль я слышал, чтобы сеять, вы знаете, и получить хороший плод, нужно цену заплатить. Но цену именно свою, что ты сегодня принес. Вот у нас сегодня собрание, что ты принес в этом собрании. Сколько ты молился за это собрание, чтобы Бог посетил Духом Святым? Сколько ты сегодня прикладывал усердия, чтобы в чистоте находиться, стараться, чтобы сегодня Бог к тебе пришел, и ты услышал голос Божий? Вы знаете, Писание говорит, почему он не действует, почему он четко иногда не говорит твоему и моему сердцу, потому что идолы там – и оно не может действовать, и сегодня, чтобы плод был, явно говорил Бог тебе, явно действовал в жизни твоей, чтобы молитва, она началась и уже не кончалась, чтобы, знаете, приходило присутствие Божие. Я тоже был на праздниках жатвы, и не раз, и особенно там, где, знаете, Божье действие было, и там собрание по 5-6 часов, оно мгновенно пролетало. И были моменты, когда просто сходил Дух Святой, и молитва шла, и остановить невозможно было. И это сегодня плод кого-то. Кто-то стоял за это. Кто-то в этом проломе стоял, искал лица Божия, очищался, смирялся. А сегодня мы, вы знаете, этого не хотим, мы принимаем что-то такое простое, человеческое. И поэтому пусть Бог сегодня благословит. Дать нам на самом деле правильный плод. Я был час вот там в Украине. И знаете, как-то очень интересно. Брат рассказал молодой, 17 лет свидетельства о своей жизни. Он говорит, что недавно с ним произошло. Говорит, я понял, что я, в... мной... я вдалеке от Господа. И я хочу, чтобы Бог ко мне приблизился. Я начал молиться. И я молюсь час, два молюсь. Я говорю, Господи, пришли кого-нибудь, скажи мне слово. Я хочу утверждение, что Ты слышишь меня. И вы знаете, он час-два молился, и через два часа, где-то может там, это уже вечером было, пришла его сестра. Ему 17 лет, а его сестре 15, 15-летняя сестра. И они начали вместе молиться, и на нее сошел Дух Святой. И она начала пророчествовать. И говорит, ты... А он эти слова никому не говорил, только в сердце. Говорит, и она начала говорить, ты ожидал, чтобы я кого-то прислал, и я говорит, прислал тебе. И чтобы подтвердить, говорит, завтра твоя сестра, у нее еще одна сестра 11 лет, говорит, я на нее сойду Духом Святым, и она будет тебе то же самое говорить. Говорит, мы начали молиться, сильно плакать, говорит, я начал переживать Бога, ко мне Бог пришел. Говорит, прошло, говорит, может быть, там получится мама зашла, услышала, что такая молитва, увидела, дочка пророчествует, говорит, и сама говорит, Господи, в мыслях, если это от тебя, пусть мне Слово Божье, и к ней обращается Слово Божье, и говорит, ты спрашиваешь, от меня ли это, от меня. Она говорит, Господи, если это так, вот, вот за дедушку он не умирает никак. Скажи, только в мыслях, говорит, она так мыслила. Я, говорит, и говорит, эта дочка исполняет Духа Святого, говорит, дочь моя, ты спрашиваешь за отца своего? Говорит, я скажу причину, почему я еще не забираю его. И говорит, начал, и, говорит, и мы, собр... говорит, наша молитва, вот та вечерняя, которую мы начали, говорит, она 5-6 часов просто длилась, Божьи ответы были. Божье решения были. Говорит, когда уже пришел на следующий день, утром, говорит, стали вместе молиться, и Бог сошел Духом Святым на дочь 11 лет у нас еще молитва, за что слава и благодарение. Вы знаете, сегодня я задаю вопрос: у нас вроде все есть, а где Божье? Может, враг, человек сегодня дал нам что-то. Вы знаете, по-человечески можно мыслить, вроде правильно, но что дальше? И Писание говорит такие слова, 17 глава Исаии, и 11 стих, «В день насаждения твоего ты заботился, чтобы оно росло, и чтобы посеянное тобою рано расцвело, но в день собирания не куча жатвы будет, но скорбь жестокая». И вы знаете, есть причина, почему все это происходит. И дальше там наверху там такие написанные слова. «Ибо ты забыл Бога спасения твоего и не вспоминал о скале прибежища твоего». От того развеял увеселительные сады, насадил черники от чужой лозы. Братья и сестры, у нас сегодня есть живой Бог, Аллилуйя, который действует, который хочет совершать свою работу над тобой и надо мною. Но вопрос отношений с Ним. Сколько раз последний мы искали лица Божьего так, чтобы Бог ответил нашей жизни? сколько у нас сегодня предлагается в этом мире знаете вот этих ответвлений, чтобы только ты отнял свой взгляд от живого бога, чтобы ты смотрел на все что угодно. знаете почему иногда в нашей жизни много переживаний и не раз даже я слышал раньше всегда говорили, когда у тебя переживания куда нужно смотреть. На Бога, аллилуйя. Кому нужно бежать и идти к Богу живому, когда у тебя есть Дух Святой, когда у Тебя есть Бог. Это наша цель. Церковь сегодня у нас особая миссия. У нас сегодня миссия показать не человека а Бога. Нам показать сегодня не человеческое, а Божье. Вы знаете, когда-то. Интересно, вот Писание говорит, много ли там вдов было в Израиле, но почему-то Бог посылал. Вы знаете, разве вдовы не нуждались в Израиле? Нуждались. Он срепту Сидонскую. Почему есть вещи, которые Бог не что делает в жизни? Они забыли Бога, и Бог не посылал. Они забыли нечто ценное. И Бог начинал действовать тогда. Начинали приходить поражения. Что сегодня нам поможет, чтобы принести добрый плод? Чтобы в нашей жизни, в нашей семье было доброе, это обратиться обратно к живому Богу. Это обратно искать Его. Братья и сестры, и сегодня самое лучшее, высшее. Знаете, сегодня вот мы будем молиться. И тоже просила такая молитва, чтобы Бог благословил, чтобы дал милость и нашей стране. Совершаются разные там вещи, вопросы. У каждого есть свое какое-то мнение по-человечески. Но узнаете, у нас одно действие, у нас один метод. Это только к Богу. У нас больше другого нет. Искать только лица Божьего быть вблизи с Богом, и Бог тебе все объяснит, все расскажет, поставит тебя других. У нас целей и методов нету. Искать только лица Божьего, и Бог покажет, что нужно и как нужно. И вы знаете, самое ценное, я смотрю, когда в нашей жизни нету плода, Значит, мы смотреть должны не на внешнее, а почему я не принес. Исправляться мы должны, братья и сестры. Он в нашей жизни, сегодня я смотрю, знаете, в христианской сфере столько много вопросов, столько много беззаконий происходит, столько человеческого, нет той настоящей любви Божьей среди народа Божия. И нам надо сегодня проявить и я иногда смотрел на эту земля навсегда, сколько бы ни было, все, вы знаете, здесь, знаете, зло, и на этой земле всегда было и будет, какой бы ни было. Не знаю, я ездил по разным странам, может кто-то другой ездил, нашел ли он там место покоя. Везде есть моменты, но я нашел одно место покоя. Оно Господа, аллилуйя. Я нашел ту страну, которая самая честная истинная, Знаете, какая это страна? Это Царствие Божие. Аллилуйя. И другой такой страны нету, где... И когда-то даже Авраам, помните, какой он города искал? Вы знаете, кого он искал? Он искал одного города, где художник и строитель, живой Бог. Аллилуйя! И то, когда в твоей жизни может быть трудности, печали, переживания, направляй взор к небу, ожидай другого, знай, что придет время, когда эта земля пройдет, и Бог утрет слезу сочей твоих, и явится слава Божья явится действие Божие, и ты войдешь в то настоящее, в то настоящее, что Бог приготовил для тебя. И мне хочется, чтобы, вы знаете, вся Беларусь, она увидела этот единственный выход в жизни – обратиться к Богу. Другого выхода нету. И как церковь, как служители, как священники и цари, Нового Завета мы провозглашаем и говорим о одном единственном пути. Аллилуйя! И вы знаете, кажется по-человечески, я читал там про Авраама, у него мертвелое, кажется все, но он остался доверять Богу. Можно было поступить, и помните, поступил до сих пор плоды Измаила, до сих пор по-человечески. А можно дождаться, Бог, вступись. А можно дождаться, Бог, ответь. А можно дождаться, Бог, реши. И вы знаете, Он решил. И сегодня Его потомков, там было все омертвелое. Там так написано в Евреям 11 глава 12 стихом. А потомков, как песок морской, как звезд на небе, за что слава и благодарение Господу. Вот сегодня Бог стучится и в наше сердце. Он сегодня предлагает свой настоящий путь. Он предлагает сегодня вот эту истину, чтобы когда мы посеянные, мы много что-то делаем, смотрим, вроде люди прикладывали усердие, а в конец будет слезы, поражение. Но Бог сегодня говорит: «Сейте в правду, в настоящее, отдавайте цену, чтобы в конечном итоге пришло настоящее в жизни, чтобы приложилось сердце. Мы тогда многое увидим, и вся наша цель войти туда, в эти вечные обители, войти там там открыться. Это сегодня самое ценное. Все остальное не имеет ценности. И церковь для того и существует. Мы сегодня и здесь ради того, чтобы тебя и меня пригласить туда, в это вечное. Чтобы ты уже здесь пережил это славное. И если ты так не думаешь, братья и сестры, значит, ты до конца еще не вошел в эту благодать. Сегодня Он предлагает тебе вкусить, как благ Он. И вы знаете, смотришь, я вспоминаю, там у нас была такая линейка, к ней приезжаешь, там ничего нет, ничего. И я помню, она уже там бабушка такая, и земляной пол уже, там все такое, удобств нету. И когда начиналась молитва, вы знаете, все, я понимал, что она уже не здесь. Она уже была там. И она так радовалась и говорила, все, рай пришел. У нее рай был там, в этой непонятно какой халупе. Ей государство предложило квартиру, нормальную квартиру. С душем все, она сказала, не пойду туда. Говорит, мне Бог сказал, отсюда заберет меня. Говорит, можете перевозить, я обратно приеду туда. Говорит, потому что я ожидаю от Господа. И она была счастлива. Она была радостная, с ней был живой Бог. Вот сегодня, вы знаете, мы всех, как один говорит, мы не солнце, всех не обогреем, мы всех не позаботимся, мы не сможем и то, оно может иногда не дает той пользы. Но то, что мы можем передать, это нашего Спасителя, предложить лучший путь, это сегодня ценно. И я хотел бы, чтобы мы сегодня вот во время молитвы тоже проверили, плоды это не только... Кто-то постарался, принес земные, а плоды, прежде всего, духовные. Это сегодня оценка твоей жизни. Мы сегодня уже слышали эти Писания, придет время, когда отделит, и будет взвешено. Взвешено, сколько молит, сколько верности Богу, сколько святости. Он все будет взвешивать. И кто-то говорит, Он на сердце, да, Он смотрит на дела. Знаю Твои дела. И вот это будет сегодня взвешено. Я хотел бы, чтобы мы сейчас молились, искали лица Божьего и проверили свое состояние, каковы мы на самом деле. Поймите, братья и сестры, мы можем расширять путь, но вы знаете, если у нас не сходят силы Духа Святого, если у нас нету этого Божьего и не приходит настоящее, значит, что-то не так в нашем христианстве, значит, что-то нужно менять. Если не исполняется слово и нет тех плодов, как у Иисуса Христа, значит что-то не так. Поэтому мы ищем сейчас лица Божьего. Мы будем сейчас благодарить. Мы будем молиться за нашу страну Беларусь, чтобы, знаете, больше всего мне хотелось. Мне больше всего хотелось, и я думаю, эта церковь прежде всего должна молиться, чтобы в стране было больше церквей, чтобы в стране было больше спасенных людей, которые знают живого Бога, чтобы церкви были качественны, не просто, знаете, массово были качественны, чтобы там отражался Христос. И это сегодня ценно. И мы будем за это молиться. Конечно, какие-то приходят переживания, волнения, чтобы все это успокоилось. Но я понимаю, успокоиться, если в Сердце войдет, Сам Христос, тогда все успокоится. Если в сердцах будет Сам Бог, вот это метод это совершенный метод, все остальное оно имеет поражение, оно имеет несостоятельность, оно может много заботы проявляться в конце. Будут жестокие слезы, будут какая-то горечь, какая-то трудность, потому что не так вышло по-человечески, но если мы будем искать лица Божие, оно придет. Поэтому, братья и сестры, коняя колени, будем молиться, благодарить Господа и смотреть, что в нашем сердце молим.